Що дивляться люди, на яких дивимось ми, як власне, фільми допомогли їм знайти себе? Якщо допомогли, вітаю на «1 плюс 1. підпільна імперія програма, в якій кіно серед іншого нагода поговорити з відомими персонами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас гість підпільної імперії сьогодні Олексій Потапенко, співак музикант і шоумен, відомої країні як Потап. Для перегляду ми обрали стрічку шоколад, екранізацію одноіменного роману Джона Харіса про вродливу шоколадницю у червоних червичках, яка одного разу з'являється у сонному французькому містечку, де мешкають самі лише ханжі, панує ксенофобія. І для них запах какао-бобів із цукерні виявляється страшнішим за смерть. Чому ви маєте подивитися це кіно? Ну, по-перше, тому що воно досліджує людину із погляду кулінарного конфлікту. А по-друге, тут на екрані самі лише зірки жульєт бінош, Альфред Моліна, Джуді Денч та Джонні Деп. І головне, щоб почути, яке враження це кіно справило на потапа. Олексій Потапенко потап популярний музикант, продюсер шоумен, має дві вищі освіти, як вчитель фізкультури та магістр економічних наук. Музикою займався ще й зі школи. Зараз працює в двох гуртах: потап і Настя та мозгі є тренером. Голосу України намагається дивитися всі фільми Романа Паланського. А ще любить стрічки за участі Бенісіо Дель Торо та Вуді Алена. З дитячих років захоплюється спортом. Зараз це футбол, грає сам та вболіває за динамо. Вітаю вас, Андрію. Привіт. Спасибо. Присаживайтесь. Очень рад быть у вас посмотреть кино. Я это люблю. Тебя в кино-то и не видно, да? Но меня приглашают. Не часто. Я занят. Я занят. Меня сниматься приглашают, снимать приглашают. Я жду уже когда. Ну я... смотреть не приглашают. Смотреть нет, приглашают. Друзья звонят, мы ходим с сыном, с семьей, ходим с друзьями. Я вообще обожаю кино, смотрю все самые новые последние фильмы. Я всегда в курсе событий. А не последние? И не последние тоже. Классические фильмы пересматриваю, старые комедии. Я вообще любитель кино. Слушай, мы тебя пригласили смотреть кино, как мне кажется, необычное, как мне кажется, которое способно открыть какие-то твои тайные стороны. Есть такие тайные стороны? Ну, конечно, каждый фильм, он как зеркало показывает твои какие-то скрытые чувства или наоборот, явные. Вот о фильме Шоколад я слышал много. А я что, слышал... например, ты слышал? Ну, во-первых, это такое кино, которое трогает женщин. Во-вторых, это взгляд сквозь кулинарию на отношения мужчины и женщины и отношения Европы и Америки и отношения культуры и некультуры ксенофобии да как я правильно слышал вас э, такие яркие позиции мало того я во Франции сам бывал и часто и все время сталкиваюсь с тем что ну есть такие штуки традиционные для французов и очень непонятные даже для нас украинцев которые для американцев являются ну просто катастрофой и насколько я понимаю фильм именно об этом о различных понятиях, ну, а любви, конечно же. А тебе тема любви вообще близка в кино? Да, конечно. Но ради любви делается все, и музыка, и кино. И, конечно же, любовь является самым главным сюжетом и самой главной драматургией любого фильма, который я смотрю. Если любви там нету, то мне смотреть неинтересно. Отлично. Тогда давай смотреть... А после фильма, спустя два часа, мы будем говорить про этот фильм, про то, как он на тебя повлиял? Про твои впечатления, которые остались после после этого фильма, не самого нового, но при этом не потерявшего ни на грамм никакой актуальности для дней сегодняшних, потому что у него, как я уже говорил, звезды, а у него шесть номинаций на премию Оскар, ну и вообще огромное количество достоинств, о которых мы будем говорить после. Обожаю плюс да? обожаю Джонни Деппа, обожаю кино. Давайте смотреть. Стеллар 2» представляє досконале кіно. Таким сьогодні є стрічка шоколад за дві години. Сподіваюсь, ви додивитеся її до кінця. Ми почнемо говорити про цей фільм. разом із нашим гостем Потапом. Тож, нехай це для вас буде приводом досидіти до кінця. Бажаю вам приємного перегляду. Це підпільна імперія. Представляє досконале кіно шоколад. Режисер Ласи Халлстр, швед за походженням, починав з музичного відео для гуртуа, бо зняв для нього великий музичний фільм, а згодом перебрався до Сполучених Штатів. Подарував маленькому Лео Ді Капріо роль, що принесла йому першу номінацію на оскар. А тут вдало поєднав на екрані Жульєт Бінош і Джоні Депа. А от чи так солодко було потапові дивитися цю кулінарну мелодраму? Зараз дізнаємося. Наш був такий американський режисер yeah. говорив, що я жанр фільма, Определяю по реакции зрителя. Если зритель в зале смеется, значит, это комедия. Если плачет, значит это мелодрама. Глядя на то, как ты, как ты смотрел фильм Шоколад, ну вот если следить за твоими эмоциями, а не за тем, что происходит на экране, можно подумать, что это комедия. Это не комедия, нет. Это такая мелод... Во-первых, огромное спасибо за просмотр прекраснейшая работа. Работа и кино потрясающее. снято великолепно. Невероятно. Это, конечно, какая сказка. И, конечно же, все ситуации, вся драматургия это все-таки немножко такое больше фантасмогорический жанр, такой он больше он выворачивает наизнанку какие-то ситуации, которые могли бы произойти в настоящей жизни. То есть есть преувеличение немножко. Но, несмотря на это, качество картины тебя полностью погружает в нее. Ты начинаешь переживать. И это очень мило, это очень милый фильм. Мне он очень понравился. Он, он, да, он между улыбкой и грустью. Он как раз вот посерединке. Такая мелодрама настоящая. И ты знаешь, я очень жалею, что иногда себя ограничиваю в фильмах, в которых принимают, в которых принимают участие раскрученные актеры. Потому что Джонни Депп вышел в такой тираж, что смотреть его, это как бы уже мовитон, казалось бы. А нет, в сочетании с таким актерским составом, с шведским режиссером, прекраснейшим, замечательным. И очень интересной игрой. Этот, этот фильм потрясающий. Я понимаю, почему он номинировался на «Оскар». Это очень интересная картина, которая оставляет отпечаток. Мне очень понравилось. Слушай, а вот глядя на тебя, кажется, что тебе вот должно быть близко что-то более американское, чем, чем европейское. Ты перед фильмом говорил о вот этой разнице между да. Европой и Америкой, да, и как это, как это у, ну, тебе бросается в глаза, когда ты приезжаешь во Францию. Во-первых, это бросается во мне, мне в глаза как э, тоже европейцу, но с Восточной Европы, но зная историю э, французско-американских отношений, взаимоотношений очень сложных. Зная о том, что существовал штат Луизиана, который был полностью французский, он самый последний вступил в Соединенные Штаты Америки. Зная долгую неприязнь к друг к другу американцев. И так французов, и любовь была какая, вон. И любовь свободы, кто подарил? И любовь была какая, на уровне политическом, но на уровне гражданском, на уровне вот этих вот французов, которые... Сидят в своих городках и чтут, блюдят свои традиции и не хотят никого пускать туда. Даже французов, не говоря уже про американцев, которые принесли с собой еще что то там неважно, что шоколад или кирпичный завод их не имеет значения, им это не будет нравиться никогда. То есть я свои личные ощущения, которые я получаю во Франции, могу точности кальку приложить от ощущения от этого фильма. Да, это правда. Во Франции, если ты, ты хочешь в 7 часов получить до 7 часов получить ужин, ты этого не сделаешь. Они остановятся скажут: нет, извините, у нас традиция. Нет, не лезьте со своим к нам сюда в огород. Они нет, они блюдут, чтут. И вот этот вот социум закрытый, а еще социум маленького городка социум французов, которые не пускают, как и народное тело пытается вытолкнуть, всячески намекает тебе, что тебе не место, ты чужак, и и э, а тут еще любовная история и она так хорошо развязывается, и заканчивается. Это все, это имеет место быть в реальной жизни. То есть а такая история могла произойти. Тут, конечно, краски более сгущенные, как в горячем шоколаде, я бы так сказал, простите за каламбур. Но да, это правда. Французы такие, американцы тоже такие. Слушай, а вот здесь такая история группки отщепенцев, которые пытаются разрушить этот патриархальный мирок. Если бы перенести все в современности, например, сделать тебя главным героем, то представь себе историю, приезжает Потап в такой маленький патриархальный городок, где ничего, кроме симфонии, не слушают или каких-то народных песен. И тут Потап на городской площади разворачивает такой концерт с чуждой и музыкой. Ты себя хоть раз в жизни чувствовал вот таким отщепенцем где-то в какой-то среде, где ты для обитателя этой среды слишком уж свободен, слишком уж по-хорошему нагол, слишком уж секси такой... Ой, спасибо вот, за комплимент. Да, для, их, для их такого городка со всеми оттенками серого. Вот Огромное спасибо таким... тебе вообще, что ты меня пригласил в передачу, в которой слово ⁇ Потап рядом стоит со словом ⁇ Джонни Депп ⁇ Это уже для меня приятно, это уже не делает меня чепинцем. А бывают такие ситуации в жизни, всегда со своей музыкой, я, со чем-то новым, интересным, необычным, непонятным, непохожим, кажущимся злым гением глобализации. Вот. Я всегда был белой вороной, всегда выделялся. У меня очень много было ситуаций, когда ты приезжаешь, твою музыку не понимают. Ты делаешь клипы, их не понимают, они не становятся в сетку эфирную. Такое ты было? Ты пишешь сценарий очень... Да ну. Я прошел... ты, ты, ты же такой абсолютно свой, мне кажется. Чтобы дойти до этого, прошел жернова артхаусности всей своей и пережил это, и теперь с удовольствием, со своим продакшеном снимаю короткий метр, клипы музыкальные. Вот, и мечтаю о большом кино все-таки когда-нибудь сделать, у вас продюсировать или срежиссировать. Вот, но у меня была целая, да, цел, целая история, когда я понимаю, что такое быть э, белой вороной, что такое быть отщепенцем, что такое быть инородным телом. Да, да, но сквозь терник к звездам, это меня немножко описало все-таки. Я не люблю идти в конфликт до конца. То есть крайности для меня глупости. Но я не, не продаю свою душу и, и сердце. Я делаю то, что мне нравится. То есть я бы попытался с этим социумом найти общий язык. То есть если бы я открыл э, дом музыки, драм-н-бейса э, в городе в, э, австрийском, в котором любят вальс, то я бы всячески пытался соединить этот драм с этим вальсом. Испал, искал бы какую-то ниточку. Но благо у нас в этом фильме герои постоянно постоянно натыкаются на сложности, постоянно с ними борются. То есть трансформация, метаморфоза с ними происходит. Слушай, а вот глядя на твою реакцию, мне казалось, что где-то внутри тебя вот, проходит мысль такая, вот дали мне смотреть какое-то женское кино. Ты для себя как-то делишь женское и мужское кино? Да, абсолютно правда. Это, Ты, да? Абсолютно правда. Это для меня женское кино. А почему? Критерии? Э -э, Джонни Депп. Вот критерий. Шоколад название. Что какой? Женщина, здесь... которая делает, собственно, э, делает сама себя свой бизнес. Кто должен быть в этом? кино, какой артист, для того, чтобы это кино обрело для тебя ореол мужского? Ш... Я не хочу показаться человеком, который э, вешает сам ярлыки, но ты внутренне все равно хочешь, не хочешь, но ты это делаешь. И Джонни Депп прекрасен в роли, например, журналиста в фильме «Страх и Дина из Лас-Вегаса» для меня. Или в фильме «Кокаин», который мне очень нравится. Как, как... Человек рассказывает совершенно другую историю. Он великолепен в разных образах. Дело в том, что сама история женщины, женщина главный герой, и сказочная. Э, э, этого фильма, но оно все-таки такой легкий мелодраматический жанр, он предполагает все-таки больше женскую реакцию, которая более открыта для таких фильмов. Девочки и слезу пустили. Этот «Шоколад» был на устах у девчонок, и о нем все рассказывали вокруг меня. Целая огромная плеяда девушек, женщин, бабушек, которые друг другу «Вы посмотрите «Шоколад», посмотрите, вот там судьба женщины». Критерий для меня мужского фильма. Я не могу сказать, что Fast and Furious, то есть как это называется, Форсаж 7 для меня мужское кино, потому что там машины или потому что там может быть футбол. Нет, но ну не настолько. Я я уже пошел в, наверное смотреть такие фильмы все-таки которые ближе к искусству а это все-таки очень коммерческая работа очень коммерческая она не претендует на э, какую-то артхаусную награду то есть она она в широком прокате стоит вот я наверное буду искать э, бриллиантик среди некоммерческих фильмов чтобы например нем... например что э, ну но... из последнего прямо. ты может не из последнего я вообще бы не хотел бы рассказывать о своих вкусах почему? в фильме. Ну вот как-то это для меня вот очень интимно. Есть такие фильмы, которые я, я смотрю сам и ни с кем об этом не говорю, не делюсь. Вот там я пытаюсь найти бриллиантик, черпаю вдохновение. Хорошо. А какие фильмы тебя воспитывали? Мои фильмы очень простые, кстати. Вот я... Э, э, почему я не хочу говорить? Потому что я часто в музеях, в искусстве, в артхаусном кино, в в театральных постановках еще что-нибудь для того, чтобы делать коммерцию, делать коммерчески понятные продукты, музыку, фильмы, клипы. Меня воспитывали очень простые фильмы такие, как «Челюсти», например. Мне очень нравился фильм «Челюсти» в детстве. Я его очень боялся. Все-таки Спилберг и музыка потрясающая. Музыка. Музыка в кино. Для меня очень важна музыка. Вот. Мне очень нравился, конечно же, фантастическая сага. В детстве мне очень нравились «Звездные войны». Я с нетерпением жду продолжения в этом декабре 2015 года. То есть фильм, фильмы, которые идут сквозь мою жизнь. Ну, ты, вот. ты пересматриваешь и челюсти я пересматриваю, тоже? пересматриваю, да. Но челюсти нет, потому что он, конечно же, потом дальше в тираже и в многосерийности исп... испортился немножко. А вот «Звездные войны» для меня это настоящая такая сага. Да, это может показаться глупо, по-детски, но да, это такая сказка, которая мне очень нравится, и я верю в нее. И потом после же просмотра, впитывая, я же в каком поколении появился? Когда кино вообще вышло, у нас сменился строй, закончился СССР, появилось э, государство Украина, и тут на сломе вот этих эпох появляются фильмы. То есть фильмы. ты таскался по видеосалону? У меня дядя, у моего дяди был видеосалон. И там, конечно же, был поднадоевший всем наборчик э, теперь уже. Но тогда... Крани 15, Салат, Да, команда, Рэмбо, Брюс Ли». Но вот это все... Сейчас уже мы понимаем, что это за фильмы, что эти герои 90-х, это, это, конечно, иногда и смешно, и глупо, но на то время, ну, так, такие были времена. Тогда и «Белое братство» было популярно, и люди продавали квартиры, но и мы смотрели э, фильмы с Брюсом Ли. И это было... Мне не стыдно. Не стыдно, потому что мы могли бы попасть под более худшую волну. Сейчас выбор, картину современную в современном мире, и выбор, что смотреть, и как, и что тебе подкладывают постоянно. Вот я о чем хотел сказать. Вот нам постоянно подкладывают Джонни Деппа, постоянно. Особенно девушкам. Девушкам, которые в него влюбляются, сразу же переживают. Особенно в таких картинах. Но я вам хочу сказать, что очень неплохо, что нам его подложили. Есть гораздо более худшего уровня актеры и режиссеры, с которыми он работает. Заканчивая тему шоколада, хочу сказать, что несмотря на скептиз э, скепсис мой, потому что это женское кино, несмотря на мой скептиз, потому что там Джонни Депп, что это большой телеканал, и мы смотрим э, большую сказку, несмотря на все это, э, все эти ощущения пропадают после первых 10 минут просмотра. Ты попадаешь в сказку, вот и есть вот эта магия кино, вот эта подпольная империя, которая тебя захватывает, и, и ты с персонажем переживаешь всю его жизнь драматургию. За это спасибо большое. А, спасибо тебе, что был сегодня с нами, что не потерял детское простодушие, без которого невозможно воспринимать сказку, а, и что для тебя кино м -м, такой важный источник. Важное искусство. А важный источник. Мало кто знал, что, оказывается, оттуда ты черпаешь какие-то вещи, которые потом переплавляешь э, в свои песни, в свои шоу. Тебе удачи с большим кино, и с клипами, которые ты снимаешь, Спасибо и с песнями, которые ты поешь. Спасибо. А, нагадаю, что вы довелись пильную империю». Разуме с Потапом мы сегодня переглядали стричку «Шоколад» шведского режиссера Ласе Халстрема. Прощаемся с вами ревно на тиждень. Наступной пятницы побачимся снова. И, сподеваюсь, до того часу вы не втратите бажание дивитися кино. Хай счастить!